Привет! Не знаю, как вы, а я вот прям чувствую, что живу в эпоху, когда все буквально посчитано и просчитано маркетологами. Когда перед запуском нового продукта на рынок производитель собирает многочисленные фокус-группы в надежде зацепить максимально широкую аудиторию. У кого-то получается, у кого-то не очень, но все стараются. Из этого практически вымерли какие-то интересные, необычные девайсы. Никаких экспериментов, придерживаемся золотого сечения, вдруг прокатит. Но благо есть компании, у которых, кажется, заложен бюджет на легкое баловство. И такое впечатление, что у Lenovo он один из самых больших. Уже не первый год ребята гнут свою линию с йогами и экспериментируют в рамках линейки. Но YogaBook C930 это просто next level безумия. В хорошем смысле этого слова. Прошлый бук со своей сенсорной клавиатурой и андроидом был довольно странным девайсом. С фишкой ради фишки. То есть, да, можно было использовать область клавиатуры как графический планшет, но платить только за это удобство ввода текста – такое себе решение. В Lenovo, видимо, подумали так же, и в этом году вместо бесполезной черноты сенсорной панели встроили E-Ink дисплей, а вместо полумертвого в планшетах андроида – полноценный Windows. Планшет и ридер на E-Ink – вполне очевидный тандем с понятной областью применения, в отличие от схожего гибрида со смартфоном, в котором был мелкий экран и с него банально неудобно читать. А тут, благодаря хитрой системе петель, в одно движение можно превратить планшет в отменную читалку, с которой потреблять текстовый контент куда приятнее, чем с LCD-экрана. А уж про время автономной работы я и вовсе молчу. Если еще не разучились читать, но и умеете писать, YogaBook отлично подойдет для рукописных заметок. На предыдущей модели их тоже можно было делать через лист бумаги. Рисовать, конечно же, тоже можно. Перо определяет 4096 степеней нажатия и входит в комплект, а черно-белый экран может выполнять роль эдакого дублирующего черновика. Конечно, из-за не самого быстрого отклика электронных чернил в рисовании ощущается определенная задержка. Думаю, к ней можно привыкнуть. А если вы печатаете не вслепую, а поглядывая на клавиатуру, могут быть проблемки. Срабатывает-то сенсор быстро, но вот визуальное подтверждение нажатия чуток запаздывает, и это может раздражать. А еще не хватает тактильного отклика, который мог бы дать некий аналог Taptic Engine, но Lenovo таким не озаботились. Зато озаботились другим, тем, как вы будете открывать ноутбук. Забудьте привычное ерзание пальцем в попытке нащупать нужную ложбинку. В 930 ты просто берешь, стучишь по корпусу 2 раза, говоришь «свои». Тебе с небольшой задержкой открывают, подбрасывая крышку миллиметра на 3-4. Ладно, про «свои» шутка, но в остальном все именно так и работает. Зачем это сделали именно так? Да фиг его знает, но это, очень круто, забавно. И именно из-за такого вот инженерного хулиганства и сохраняется интерес к гаджетам. Единственное внятное объяснение – толщина корпуса меньше сантиметра и довольно тугие петли. Раньше же как-то обходились без стука. Впрочем, плевать, сделали и молодцы, очень весело. Интересно, как оно проявит себя с точки зрения надежности. А вот где без сюрпризов, так это в железе. Они аналогичны тому же MacBook 12. Core M3 или он же с повышенными частотами и переименованный в i5. Хотя от убогого атома избавились уже хлеб. Экран 10,8 дюймов, Quad HD. У E-Ink диагональ такая же, а вот разрешение Full HD. Время работы обещают около 9 часов, но это, конечно же, в режиме планшета, а не читалки. Стоит 930 около $1000. Немало за планшет. Оставлю ссылки на E-каталог, можете посмотреть аналоги. Их не так уж много, но можно найти и на Android, и на Windows. Да и iPad можно купить почти любой. Ему, правда, чтобы сравняться, понадобится докупить Apple Pen и чехол-клавиатуру. А от цены Lenovo, наоборот, можно сразу минусовать стоимость ридера. Среди виндовых планшетных конкурентов неофициально поставляемый Surface, да всякие китайцы. А вот в ноутбуках-трансформерах альтернатив вагон, благо не пришлось их долго выискивать. Все можно отобрать одним кликом по фильтру. Ссылки на подбор в описании, но учтите, что ни один из них, в отличие от C930, не совмещает в себе функции кучи девайсов. Короче, если много читаете, много путешествуете, не очень много печатаете и не прочь порисовать, постучитесь в дверь Yogi 930. Вам точно откроют, и, возможно, вы даже останетесь там надолго. Но знаете, далеко не 930 была главным хитом на стенде Lenovo. Настоящая очередь выстроилась, казалось бы, обычному ноутбуку ThinkPad X1 Extreme. Поначалу не поняла ажиотажа, типичный же ThinkPad. В этом своем сереньком корпусе, что такое? Тонкий, легкий, 1,7 килограмма, ничего же особенного. Я, конечно, знаю, что многие теряют контроль при виде маленькой красной пымпочки, но X1
P1 – это тот случай, когда дело не только в ней. Оказалось, что в Lenovo решили впервые установить в свою бизнес-линейку дискретную видеокарту GTX 1050 Ti Max Q. И, собственно, это и вызвало столь бурную эмоцию у поклонников серии. На таком уже можно не только печатать и вычитывать контракты, но и, повесив пиджачок на спинку стула, гонять в современные игрушки. Но только когда никто не видит, вы все-таки солидный человек. Остальные характеристики на высочайшем уровне. 8-е поколение Core от i5 до i7, от 8 до 64 гигов оперативки. И даже сдвоенный SSD в RAID 0 или 1 для повышения скорости либо сохранности данных, кому что нужнее. Экран 15,6 дюймов Full HD или 4K HDR, если вдруг прям чувствуете, что оно вам надо. Время работы обещает до 15 часов, понятное дело, не в играх. А цена при этом вполне норм, от 1750 евро. Да, уровень MacBook Pro, но со своими очевидными плюсами, самобытным дизайном и, да, красной пымпочкой. Вот как ни крути, а к наследию IBM в Lenovo отнеслись очень бережно. И узнаваемый дизайн ThinkPad'ов сохранили, и технические инновации применяют, и всякое дешманское говно под видом легендарных ноутов не толкают. Вот прям молодцы. Жаль, Motorola повезло меньше. Недавно весь интернет просто орал белугой после анонса Motorola P30, который оказался просто клоном клона iPhone X. Компания, правда, сразу открестилась, мол, ну вы чё, это мы для азиатского рынка, они так любят, не переживайте. Думаете, пронесло? Да нифига! Встречайте, One и One Power. Почти P30, но на голом андроиде и в двух размерах. Единичка – типичный середняк начала 2018-го. 5,99-дюймовый экран с соотношением сторон 19:9, 625-й дракон, двойная камера, пусть и второй модуль всего на 2 мегапикселя, но зато ж по-модному. Короче, за свои 300 евро, как по мне, мертворожденный продукт. Да еще эта надпись под экраном во всю ширину мощного подбородка. Мне тут по большому счету только оформление сканера под логотип с буквой М понравилось. Выносите. Но вот с Power совсем другое дело. Да, 5 монобровище, но на более крупном экране она уже не так бросается в глаза. Да и после Pixel 3 по бровям, считай, началась другая эпоха. А главный раздражитель все та же надпись снизу. Железо получше. Дракон уже 636, норм. Но главное это батарея на 5000 мАч, при том, что толщина корпуса всего 8,4 мм. Вот совсем по нему не скажешь, что у него такой большой аккумулятор, а разве что по весу. Хотя и он тут 205 граммов. Вон XS Max такой же и без всяких батарей на 5000. Камера двойная, но опять же приличнее. 16 мегапикселей плюс 5 для портретиков. Так что есть надежда на приемлемые результаты. Ну и цена опять же около 300. И вот с таким набором характеристик становится уже интересно. Не прям чтобы очень интересно, но все-таки. Достойный наследник P-серии Lenovo, сохранивший все ключевые особенности линейки. Ну с челкой, ну что ж поделать. Зато зад почти оригинален. Цена обещают будет не заоблачная. Еще обещают в скором времени 9-й Android, как и на One, к слову. Неплохой повод амнистировать мото за копирование, как считаете? Надеюсь, моему каналу амнистия не понадобится, а вот ваши лайки, подписочки и колокольчики в обязательном порядке. И про комменты тоже не забывайте.